Всех приветствую на своем канале. Вот обшивка задняя. Toyota Alphard, 10 кузов. Зимой у меня какой-то посторонний звук был. Мне поднадоело, снял, посмотрел. Оказывается, она вот здесь. Ну, между собой, вот видно, да? Сейчас. Вот видите? Мне поднадоело. Я взял сейчас герметик. Буду делать с баллончика, который выдавливается. И полностью весь этот шов залил герметиком. Надеюсь, посторонний звук этот исчезнет. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки.